Сегодня вечером я заглянула в инкубатор и увидела маленькое чудо. На свет появился первый малыш. Это настоящий дракончик. Ну, почти. На самом деле это детеныш ублифара, удивительной ящерицы, которую часто называют леопардовым гекконом. Аккуратно достаю контейнер с новорожденным и закрываю инкубатор. Внутри еще остаются яйца, и мы не хотим терять тепло и влажность. Вот оно, яйцо, из которого только что вылупился наш маленький геккон. Посмотрите, какое оно мягкое и словно сплюснутое. Это просто оболочка, и в ней малыш развивался почти 80 дней, так как инкубация у нас была также под самочку. Малышка еще совсем крошечная, она впервые видит этот большой и неизведанный мир. И сейчас я попробую осторожно взять ее на руки, чтобы не напугать. Эублифары с рождения довольно любознательные, но в первые часы они особенно уязвимы. Главное не делать резких движений. Теперь пересаживаю ее в отдельный контейнер. Тут уже все готово, укрытие, теплое место и правильная влажность. Важно, чтобы у малыша была возможность спрятаться и чувствовать себя в безопасности. Я оставляю ее в покое, пусть отдыхает и привыкает. Контейнер ставлю на термоковрик остальным малышам, чтобы поддерживалась нужная температура. Остальные яйца я возвращаю обратно в инкубатор. Одно из них выглядит особенно готовым, и думаю, уже завтра утром, заглянув сюда, мы увидим второго малыша. Так начинается история еще одного маленького дракона, а нам остается только ждать и любоваться этим чудом природы.